Сохочка и Алинка. Ребята, мы уже на кораблике и пойдем сейчас на рыбалку. Поплывем. Отплываем. Из Камбрильса. Говори, что ты говорила? Приветики, валитики. На корабле поплывем. Ту-ту. Плываем. Маяк при входе в бухту. Маяк красный, там маяк зеленый. Вот, ребята, мы сегодня решили на рыбалку. Попали аж в Камбрильс. Представляете, почти под Таррагоной. Ahora. Софийка! Куда идем? Сонь, ты куда? Наверх? Ну давай, потихонечку. Да, садись на капитанский мостик. Кто оттуда поднимается? На капитанский мостик все, да? Да. Капитанчик у нас тут. Как зовут этого капитана? Ой, Личика, покажи, капитанчик. А, это наш капитанчик, Личика. Плывем по Коста-Дорадо. Коста-Дорадо. Это рядом Салоу, Камбрильс, Таррагона. Вот эти красивые места. Вот наш кораблик уже готов. Удочки расставлены. Тишина в открытом море. Готовы? Смотреть куда-нибудь. Бокероны. Очень хорошо видно. Маленькие такие сардинки, еще меньше, как кильки. А это с солью, да? Не соленые, да? А соль им тоже нравится, да? Хотя море и так соль полно. Вода сейчас такого же цвета. Уже там в воде кого-то видит, да? Хорошо. Транженовые. О, не плавают. Уху! Я нажалась на него и Теперь плаваем возле кораблика в открытом море. Я боюсь. Покупалась. Больше не хочешь? Да, хочу. Да, Хорошо? Да, тебе нравится? Смотрите. Душка, что ты делаешь? Плывем? Как мы плывем? Да, мы идем опять. Ты маленький капитан? Мы уже искупались. Да. И возвращаемся, да? Да. Супер. Возвращаемся в порт. Вау, красота какая. Лодочки везде. Вот это рыбкам дадим? Да. Морковку дадим рыбкам? Да, они их схватят, а мы вытянем. А когда на море качка?